Та вас в ефірі Екополіс і сьогодні обговорюємо проблеми досягнення роботи наших парків обласних, якими вони мають бути, якими вони є сьогодні. Ми запросили до розмови Володимира Абраменка, директора екоцентру поводження з небезпечними відходами. Я рада вас бачити в нашій студії. Отже, скажіть нам, будь ласка, сьогоднішній день дуже часто можна почути, що обговорюють створення національного парку Холодний Яр. Насколько вот вам эта идея до подобы и чи до часу на сегодня? Да, эти вещи всегда актуальны, даже в это наше трудное время, когда происходит э, такая ситуация, конфликта. То, ну, как мы вообще к этому вопросу относимся и какое я вижу решение вопроса? Угу. Ну, к примеру, мы сразу замахнулись на очень такое интересное название, статус э, державного парка холодный яр. Смотрите, если я приведу простой пример, такой аналогия. У нас существует парк юбилейный или парк 50-летия. Он миский парк, так. но при этом ничего не помешало ему получить юбилейную премию при во времена Советского Союза как один из лучших парков, который вошел в Золотую книгу парки э, Советского Союза. Угу. То есть Благодаря труду черкащан, благодаря тому, что его представили, и он завоевал такое высокое место, и высокий такой рейтинг. И в настоящее время во всех справочниках везде он находится, угу. как и э, о нем описано много ну, таких лесных материалов, что супер. Что сейчас получается у нас с нашим э, так называемым Холодным яром? Э, значит, нам ничего не мешает. Парк Холодный Яр сделать миски или мясовый. Это позволяет сделать меньшими усилиями, но ну, не надо напрягать Министерство mm -hmm. экологии, какие-то разрешения спрашивать с ними, потом все это дело согласовывать. И что же получится? Когда мы создадим, к примеру, такой национальный парк, там, через 2, 3, 4, mm -hmm. 5 лет, то директором парка приедет сюда человек, который назначит Министерство экологии. Потому что будет проведен конкурс на имя этого директора, на, ну да. на этого директора парка, и мы к этому парку отношения практически никакого иметь не будем. Это будет э, структура Министерства экологии, они там будут вести свои дела, и мы просто будем ходить там в роли э, тех, кто разрешит зайти. А когда будет парк или МИСКИ, или миссевый, первое, что позволит финансировать его с МИСКОВА или с нашего областного бюджета. Это раз. Будет наш руководитель два. Мы можем там проводить свои мероприятия три, mm -hmm. и мы можем развивать и представлять его как парк именно не национальный парк Украины, а как на, именно наш чер, парк нашей Черкащины. Он будет звучать и будет тогда как бы э, ну статус его больше будет. Mm -hmm. э, вот это вот э, столкнулись с такими вещами, как то лесное хозяйство не подписывает там, межи, то еще какое-то там хозяйство другое. То если, к примеру, последнее совещание, которое было, там собрались все и, и там ходят, что-то говорят и прочее все. Должно быть так. Этот не подписывает, этот не подписывает, этот не подписывает. Голова областной администрации вызывает, и говорит, кто не подписывает через два часа. Заходите ко мне, да? Ну как, если мы создаем парк ну Черкас, и никто его не подписывает? Я думаю, лесники и кто там завязан в этой всей системе, они все с удовольствием подпишут. Потому что если он не подписывает, заслушать его на, на областной ради, почему он не подписывает? Какие его интересы? Но, если мы уже так хотим потом создать национальный парк, из того парка, который есть уже Миски или местный парк, национально создать намного легче. Первое. Мы же все определены, структура развита, и тогда он просто войдет туда, если мы так захотим. Ну, нам это как бы ни к чему, и э, мы должны создавать свое. Зачем мы отдаем кому-то свое? От. Ну, правильно говорят, и так. А вот какие мы все-таки хотим видеть парки нашей, нашей области Черкащаны? В першу чергу, це чистими і безпечними, правильно? Потім вже е, універсальними або багатофункціональними. Ну, так. я би сказав, на, по поводу парків, учитывая мій опит, і де я бував, і в своє час, коли ми починали займатися цими парками, я пам'ятаю, коли прийшов я начальником экологии, то парк 30-летия, который угу. сейчас там, работает, развивается, Там все. Там озер на не было. 13 памятаете? лет mm. все эти озера были разбиты, mm -hmm. и вода, вы представляете, вода в озера наполнялась водопроводная вода. Я помню, мы со Стариковым и со Вчеренко э, выделили, нашли э, кошты, сделали скважину, и когда вода пошла в верхнее озеро и пошла туда в нижнее то мы каждый день втроем ездили, смотрели, что же и как, и вот оно наполнилось, оно реально наполнилось. Это же было, ну как, водопроводной водой наполнять озера. И это было столько времени. И сейчас, ну, как бы работает все это дело. Ну, я хотела по самой, по самой структуре к этим паркам. Но у нас как-то интересно... Вот пришел, я недавно слышал, почему, э, нового директора парка, он говорит, я зашел в управление освиты, хочу там, значит, предложил им провести занятия, я пришел там в управление это, провести это все. Директор или э, дирекция парков, его главная задача, первая, он должен помнить, ну как бы по опыту, как парк живет утром. Там должна или кто там зарядку проводит, или пробежки, или там прогулки и прочее все. Как парк живет днем, он должен обеспечивать. Как парк живет в празднике, как парк живет вечером. Угу. И когда директор парка занимается данными вопросами, они работают массовиком, затейником, там что как. Вот сейчас задать вопрос: а у вас висят ли скворечники в парке к весне, когда прилетят птицы, для того чтобы спасать ваши деревья? Конечно. А Конечно, не висят. Их нету там. То есть вот задача. А вы провели обработку насаждение подготовили, подкормили? Их. Конечно, нет. Это его непосредственная работа. То есть директор должен, как хозяин майнового комплекса, смотреть и развивать его. Ну, к примеру, берем пруд. Вот ну, был я в парке в Германии, ну, мы в свое время запускали рыбу. Сейчас рыба ну, всякая может быть, там холодная зима там, mm -hmm. или прочее все. Но ну, ничего не мешает бросить 30-40 килограмм этого малька, карасей, и пускай они живут. Людям интересно, они подкармливают их. В свое время там жили 4 э, семьи уточек диких. Они гнездились, там жили и прочее все. Ну, найти этих уточек, ну пускай живут. То есть он должен вдыхать вот такую жизнь во флору и фауну. Mm -hmm. Это главная его задача. А не думать, как, к примеру, в последний раз слушала выступление, как сдать туалет в аренду. Ну это, ну боже мой, ну, мы не должны ставить вопрос так, как получить прибыль с этого туалета, который там построен. То есть э, развитие парков должно осуществляться по таким направлениям. Это работа парков во все времена года, работа парка во все периоды дня. Работа парка в празднике и э, доклад местному голове или кто курирует эти парки, угу. что управление культуры, управление освиты не проводит мероприятия в парках. А вот уже управление культуры или оркодел уже будет бегать, как ну, э, попытаться преподнести свою работу в парках. Тогда они будут заинтересованы, и тогда их работа будет оценить миски голова или руководитель, который курирует ими. Тогда будет э, это справедливо. То есть получается, что директор парка отвечает и за инфраструктуру, угу. и за досуг. Но ну, это неправильно. Я разумела. А как вы уважаете, чем может все-таки быть парк местными міськими... участками? Приватними або, можливо, наполовину приватними. До чого це може призвести? І чи планується у нас хоч один парк зробити на половину приватним? Частково в настоящее время данные парки не могут быть находиться в собственности в связи с <плес> чем? Ну, смотрите, мы и так уже дело дошло до парадокса, когда, к примеру, аттракцион стоит 20-40 гривень. Ну, не может быть. парк коммунальной властности это же бюджет миски это же как сказать достояние всего всех горожан не может быть строить аттракцион когда к примеру колесо обзора построили за бюджетные деньги и билет стоит там и ну. Но ну, не может колесо обозрения или какой-то аттракцион обеспечить зарплату всех работников парка. То есть, если мы хотим, чтобы все это дело было оптимальный штат, оптимальные цены, и тогда люди будут ходить в эти парки и отдыхать. В настоящий, в настоящий период э, ну, многие страны, европейские страны, э, не поддерживают такое направление, как создание приватных парков. Это может быть ну, в Голливуде может быть э, приватный парк, или там э, где-то такой, где там дворец, ну, ну, не может быть. Все должно быть коммунальное и по доступным ценам, и люди должны спокойно отдыхать. Начиная от бедного, угу. средний класс, ну и богатый там приходит, если ему нравится, то отдыхает. То есть вот, э, пара должен быть доступный всем. И тогда когда привел человек с минимальной зарплаты своего ребенка и не может покатать на аттракционе, конечно, они э, входят в такую категорию, называется эко, э, экологичные злодеи. То есть ему уже все равно, там сломалось дерево, не сломалось дерево, в парке какая ситуация. Mm -hmm. А когда он своего ребенка смог покатать на карусели за доступную цену, он мог там что-то показать ему и прочее, все, тогда он будет беречь этот парк. Какое ваше наиулюбленнейшее место? Но... Какой парк вам больше подобает? Вообще парк э, Перебога является как бы более таким комфортным и более таким, э, но ну, есть укромные места, где можно э, посидеть и, ну, отдохнуть в таком плане. То про все парк Перебога. Да. Я благодарю вас за то, что были сегодня гостем нашей программы, Глядачам нагадаю, что мы говорили про наши парки області. Це була програма «Екополіс» до нових встреч рівно за тиждень.